Глубокая осень вступила в свои права, а на сердце устремившихся в домик на окраине, который заняли Власовы, было светло по-весеннему. У калитки их встретили хозяева. Старшая дочь Вера подхватила Павлушку, усадила рядышком. Всего собралось человек 10. Иван Алексеевич, хозяин дома, поблагодарил Господа за дарованную радость общения с братьями по вере. Он высказал надежду, что их собрание начало духовного пробуждения в поселке, а после молитвы предложил вместе спеть новый псалом. Дорогие минуты нам Бог даровал, мы увидели братьев-сестер. Надя села к физгармонии. Завершали шпение со слезами на глазах от радости, что наконец-то и у них стала образовываться община, и не хуже, чем у молокан. Проповедовали по очереди. Хозяин дома, Анна Андреевна, дали слово и Петру Никитовичу. Дети читали стихотворения. Особенным успехом пользовались выступления Нади, читавшей стихи взволнованным голосом. Да и весь ее вид приводил слушателей в восторг. Белокурые волосы схвачены голубым бантом. На чистом ангельском лице сияли радостные карие глаза. Голос то снижался до шепота, то поднимался вверх, как звон серебряного колокольчика. Спели еще гимны. Сидел Христос с учениками на Елеоне. «Мое великое учение воспринимает мир, и племена произнесут с благоговением страдальцев первых имена». Хозяин сказал: «Братья и сестры, откроем Деяния апостолов на 13 стихе 17 главы. Здесь мы прочтем: «Итак, оставляя времена неведения, Бог ныне повелевает людям всем повсюду покаяться». Проповедь Ивана Алексеевича лилась спокойно, мощною рекою, уподобляясь внешним водам, разливающимся по лощинам и долинам, заполняя сердца собравшихся чудным светом божественного озарения. Для Петра Никитовича такое слово оказалось чуть ли не откровением. Манера, голос, жизненные примеры — все к месту, все для сердца верующего. «Не я», — заключил свою проповедь Иван Алексеевич, «а Бог повелевает тем, кто еще не обратился к Спасителю нашему, покайтесь». Будто ветром подхватила Лушу, бухнула на колени. «Господи, я великая грешница, негодница. Люди-то не знают, но Ты знаешь все обо мне. Мне стыдно глядеть в глаза людям, а Тебе особенно, за все то, что творила в жизни моей. Прости меня, Отец наш Небесный, прости меня, негодницу. Убить меня за все содеянное мало. Ты велишь мне каяться, Господи, прости меня, прости и Ты меня, Петр. Простите и вы меня, люди добрые», — стонала Луша, а следом преклонил колени еще один заводчанин. Жена последовала его примеру. Господь начал складывать камни, созидая церковь в этой округе. Собравшиеся поздравили раскаявшихся. Накрыли и стол. За чаем хозяин показал привезенные книги, ноты, сборники духовных песен, гусли. Но больше всего поразила общину Библия с картинками. Надя стала разучивать с Павлушкой новое стихотворение. «Вот ворота пред тобою, а за ними два пути. Друг мой, робкая душою, избери, каким идти». Владыкин отошел с хозяином в сторону. «Не могу больше, Иван Алексеевич. Душа просит крещения. Повери». «Так оно и должно быть», — обнял его хозяин. «Когда сердце взывает, преграда ему не строй. А сделаем мы вот что». Они присели к столу. Иван Алексеевич достал листок бумаги. «Поедешь в Москву, там у меня есть знакомые братья. Дам тебе письмо к ним. Сам примешь крещение и узнаешь, какой путь нам держать далее. Итак, слушай». Петр Никитович отправился в Москву. Это стало еще одной благодатью, ниспосланной ему Богом. Прямо с поезда попал на собрание. Познакомился с пресвитерами Федосеевым и Скалдиным. Многолюдное окружение верующих привело Петра в восторг. Запели «Отраду небесную для сердец нам послал Отец». Восторг усилился, а уж когда запели хористы, чего отродясь и не слышал он, радости не было конца. Почти всю ночь проговорили с братом Федосеевым. Тут оказалось, что Петр Никитович подгадал в самый раз к Всероссийскому съезду баптистов, проходившему в ноябре 21 года. Оттого и такое многообразное многолюдие. Петр Никитович выложил брату свою заветную мечту о крещении. Вышло, по словам Федосеева, что таинство можно сотворить завтра. Переданное им письмо произвело самое благоприятное впечатление на общину. Перед крещением и братья захотели послушать Петра Никитовича. А тот вкратце изложил свой путь в поисках веры, о том, как Господь привел его к спасению. Крестили тут в баптистерии, в специальном бассейне у подножия кафедры. Братьев собралось немного, но атмосфера была благословенной. 2 слова, услышанные от брата, укрепили его в сознании правильности выбранного пути.
Этими словами были новая и живая. Речь шла о вере. Будучи крещенным по православному обычаю, Петр Никитович так толком и не знал того, чем же отличается традиционная вера, которой склонялись сердца его односельчан, от той, которой привел его Господь. Вот они, эти слова: «Ты стал членом церкви новой и живой». Ему вручили ответное послание для Власова. Оказалось, что многим он был тут хорошо известен, и пригласили побывать на съезде. Из братского общения Петр Никитович узнал и вынес суждение о 3 нелегких путях, которые приводили верующих на свой съезд. Из близкого ему селения под Рязанью делегатом оказался старичок, продавший даже корову, чтобы состоялась поездка. Время-то бедное, немногие еще пришли в себя от голодухи. На нем были новые лапти, зипун, подарок от братства спасающихся. Старика усадили поближе к кафедре, а он повел себя как-то странно. Только и запели «Дорогие минуты нам Бог даровал», как он хлопнул себя по коленям и на весь молитвенный дом крикнул: «Недаром!». Вот уже хор исполнил «Братья, все ликуйте, славный день настал», а он снова за свое. В перерыве к нему подошли братья, поинтересовались, что же означает это восклицание «недаром». Старичок признался, что вырученные от продажи деньги хотел отложить на покупку тёлки, но решил собраться на сей съезд. Слушавшие изумились, рассказ старичка стали передавать из уст в уста. Кто жил в ту пору на селе, знал, что означает такая жертвенность. После краткого совещания руководящие братья из общины решили возместить бедняге расходы, да еще прибавили средств на покупку бычка. Старик вконец растрогался и снова кликнул: «И тут недаром». Петру Никитовичу советовали: «С молоканами дружите, это близкие Господу люди, но служение проводите отдельно. Сначала посоветуйтесь, чтобы разделить места для собрания, а потом с постом и молитвою приступайте к делу просвещения на ниве Божьей. На собраниях проповедуйте для грешных, зовите их к покаянию. Работа эта не из легких. Разучивайте новые псалмы, не отказывайте в беседе тем, кто стремится к этому. От нас ждите проповедника, он вам скажет, как жить дальше. А сейчас бери вот эти книги, тут Евангелие и статьи на духовные темы. Благослови вас Господь». Братские напутствия помогли Петру Никитовичу на пути домой. Новости в общине выслушали с интересом. Договорились, что каждый, как возможно, постарается привести с собой на очередное собрание знакомых, родственников, сослуживцев. В доме Петр Никитович обнаружил перемены. Со своего места исчез Николай Угодник. Заметив взгляд мужа, брошенный в угол, Луша призналась, что она и легкомысленные книжки также убрала, и прошлые наряды. «Я бы теперь хотела жить для Господа», — кротко объяснила она свои перемены. Петр Никитович радовался в душе. Исчезли из ушей сережки, прошлые безделушки оказались предметом забавы Павлушки. Она была грамотнее Петра Никитовича, и он с ее помощью изучил несколько гимнов. На ближайшую беседу поднялась наверх, позвала хозяев. Спустившись, те по привычке глянули в угол, куда положить крест. Но вместо иконы там красовалась надпись: «Мы проповедуем Христа распятого». Павлушка кинулся встречать Надю. За ней потекли мастеровые, рабочие завода. Скоро комната набита была до отказа. Вновь пришедшие оглядывались любопытством. Ничто не напоминало им обычное служение. Запели гимны. Жестами Петр Никитович пригласил всех к пению. Смущаясь и оглядываясь друг на друга, гости несмело подтянули. Это становилось началом их пути. Иван Алексеевич рассказал притчу о блудном сыне. Следующий за ним проповедовал отрывок из Евангелия о распятии Христа. Слушая простые слова, исходящие из уст таких простых, как они сами, людей, многие прослезились. Иные впервые услышали слово Божье, и пение привлекло тех, кто проходил мимо, зашли во двор. Мест в комнате уже не хватало, слушали стоя на крыльце. Петр Никитович видел в глазах вошедших, что слово проповеди проникает в их сердца, волнует душу, и в конце собрания пригласил желающих покаяться. К его удивлению, колени преклонил мастер Плешачков. Его знали как человека несдержанного и грубого. Он же признался: «Господи, я и есть тот самый блудный сын, который погряз в мерзости греховной жизни. Я пропился, промотался, докурился до того, что стал задыхаться по ночам, сгубил свою жизнь, поломал судьбы и жены с детьми. Прости меня грешного, Господи». Покаялась и Катя, жена Василия Ивановича, что в диковинку также было Петру Никитовичу. Он-то полагал, что у него-то все верующие.
Впрочем, некоторые не без любопытства поглядывали в сторону хозяина. Давно ли в поселке он славился как баянист Петька? А тут не узнать. Степенный, спокойный, улыбка не сходит с лица, и детишки лепятся друг к другу. Ну просто чудо, что он так переменился. Однако же самой большой загадкой для всех поселковых скорее стал Павлушка. Мало кто догадывался о том, что творится в душе мальчонки. Шел ему в ту пору 8-й год, но по сообразительности он далеко обогнал своих сверстников. Памятливым оказался Павлушка, многое запоминал и пересказывал из того, что взрослые позабыли, а в чтении стихов ему не было равных. Внешне выглядел дохлячком. Мальчишки дразнили его шкелетом, девчонки живуленькой. А по характеру чистая белка в колесе. То и дело мелькает его рыбошонка то в одном конце двора, то в другом конце поселка. Бывало, несется к отцу на завод с узелком, в котором теплая картошка, а там, глядь, он уже покупает возле станции булочку для братца. Присмотр за Илюшкой не был в тягость. По трудам получалась и награда. То кашку братцеву доклюет, а то и чего вкусненького перехватит. Луша сердилась на него редко. Сложнее было отойти от бабушкиной веры. Крепко засели в его сознании догмы православия. Мало-помалу стал склоняться к отцовской вере. Как-то сел за стол, не перекрестившись. Петр Никитович только посмотрел. Кое-что ему становилось понятнее. Видел, как радовался мальчишка, когда узнал, что верующие в очередной раз соберутся в их доме. А вечером однажды расплакался громко навзрыд. Ты что, Павлушенька? Я покаяться хочу. Христос придет, а я без покаяния. Он и скажет: отойди от меня. Луша крепко прижала к своей груди сына. Ты еще маленький, принялась она успокаивать его. А Христоса таких, как ты сказал, такие есть Царствие Божие. Ты еще не согрешил. Ложись спать. Господь не оставит тебя. Вдруг мальчонка зарыдал. Нет, есть у меня грехи, есть. Я у Илюшки кашу ворую. Отец не выдержал. Ну что ж, коли надо каяться, молись, Павлушка. Встали на колени. Молитва Павлика оказалась такой живой и бесхитростной, что родители прослезились. Мальчик кинулся им на шею. Давайте споем, как тропинкою лесною. И он не отстал, пока они исполнили его желание. Радостью похвалился во дворе, а к собранию стал готовить новое стихотворение. Петр Никитович сообщил о покаянии сына. Радовались. У благочестивых родителей и дети должны быть такими же. Павлушка звонко объявил всему братству: сейчас я расскажу вам про 2 пути, которые в поисках Бога открываются перед каждым. Вот ворота пред тобою, а за ними 2 пути. Друг мой, робкою душою избери, каким идти. Без запинки отчеканил все стихотворение. На худеньком личике проступили пятна от волнения, глазенки разгорелись как угольки. Завершил чтение он словом «Аминь» и не ожидал, что все собрание хором подхватит его, и совершенно счастливый убрался на свою печку. Под водительством Нади Павлик еще пару раз выступал с чтением духовных стихотворений и, вне всякого сомнения, чувствовал себя полноправным членом церкви. Обычно после собрания верующие расходились не сразу, а беседовали по группам, и Павлушка обязательно присутствовал в той, где был отец. Обычная наша ошибка заключается в том, что мы часто недооцениваем интереса детей к участию в проповеди Слова Божьего. Устраняем их якобы для отдыха, не всегда глубоко вникаем в пробуждение у них тяги к присутствию наравне со взрослыми в общих собраниях. Жалеем и не замечаем, как наша жалость и плодит духовное уродство у подрастающего поколения, и готовы на кого угодно свалить постигающее нас горе. Яков, например, с горечью признавался фараону: «Малы и несчастны дни жизни моей», хотя прожил 130 лет. Между тем, мы забываем, что дети от Бога наделены особой впечатлительностью души, удивительной памятью, неутомимым любознанием, чистою и совершенством духа своего. Пора бы уж утвердиться в мысли о том, что перед Богом мы ответственны за детей наших,
Но оглянитесь, и вы увидите и убедитесь в том, как часто наши и их интересы расходятся. Порой мы бываем к ним неоправданно жестоки, а ведь дети – самые сильные наши обличители. Детей Господь ставит между нами в пример. Иисус, призвав дитя, поставил его среди них. Все мы от стара до млада льнем к детишкам, но каким тянется наше сердце? Кому дается наша любовь? Кто добивается от нас привязанности? Признаемся, что добивается нашей привязанности и расположения лишь те, кто отличается миловидностью и смышлением, чья резвость и сообразительность приводят в восторг окружающих. А вот ребенок нелюдимый, пачкун, да еще лишенный природной привлекательности, вряд ли может рассчитывать на нашу любовь. Справедливо ли это? Вникните в чувства ребенка. Он не смотрит на внешнюю красоту родителей, не обращает внимания на наши одежды, на возраст. Одинаково крепко привязывается к отцу и к бабушке, деду и матери, любит братьев и сестер, ищет расположение сверстников. И он от всех может принять доброе, но может впитать и худое. В Евангелии говорится о естественном влечении детей к истине, поэтому Христос повелевает нам: «Пустите детей и не препятствуйте им приходить ко мне». Нет нужды лишний раз говорить о решающей роли родительской любви в воспитании детей. Она бесспорно святая, строгая и самая великая, нужная и для Бога, и для окружающих, но столь же значительно и влияние общества, той среды, в которой растет ребенок. Великое благо, если это общество верующих, христианская церковь. Подготовка сердца к восприятию христианской веры совершается своеобразными ступенями. Первое зерно библейской истины закладывается в детской душе бабушками и дедушками. Они немало прожили на земле, много видели, и они же стремятся уберечь душу ребенка от пагубного влияния мира. Падшее на благодатную почву зерно веры ищет поддержки в словах проповедника, матери и отца, всем образом своей жизни дающим пример для подражания. Юноши обретают мужество и стойкость, девушки – чистоту и нежность, скромность и застенчивость. Чтобы иметь успех в трудном деле воспитания ребенка, почаще оглядывайтесь на учение Христа. «Умолиться, как это дитя», — призывал он, и это сигнал к вашему действию. Прочь из вашей натуры напыщенность и жестокость. Да здравствует простота и скромность. А еще лучше заставьте себя спуститься до уровня дитяти. Не приведи Господь поведением своим вам соблазнить одного из малых сих, ведь в таком случае проще всего посеять греховное семя в сердце невинного ребенка, наивно полагая, что он еще не понимает, не разумеет, мал, дескать, еще. Это глубоко ошибочное мнение. Но еще страшнее, высказанное явно презрение к детям. Смотрите, не презирайте ни одного из малых сих. Презрение рождает презрение, зависть, самолюбие, омрачает горизонт детской жизни. Особенно осторожно относитесь к детям с явным физическим недостатком. Постарайтесь ни при каких обстоятельствах не напоминать ему о постигшем его несчастье. Все ваше отношение должно зиждиться на непоколебимой уверенности, и это дитя равно с вами во всех отношениях. Два памятных события произошли в Павлушкиной жизни той зимой. Во-первых, ему достали букварь и подарили Евангелие с крупным шрифтом. Мальчишка скоком научился грамоте, вскоре уже читал на собраниях Евангелие, чем бесконечно радовал отца, увидевшего в нем своего помощника. Во-вторых, верующие в общении упросили прибывшего из Петрограда брата совершить над ним крещение. Как ни уговаривал брат, ссылаясь на морозы, выждать до весны, желание оставалось непреклонным. Брат, конечно же, хотел не погасить вспыхнувшего огня новой веры и, скрипя сердце, согласился. Просил лишь дождаться дня потеплее. И Бог умилостивился и послал солнечный денек. Весь поселок высыпал наружу, когда растянувшееся на нескольких подводах шествие с пением и молитвами направилось к реке. Здесь устроили специальную прорубь. Среди подготовленных к крещению были Луша с сыном, Надя Власова, заводчанин Брандин с женой. Ледяную купель для мальчика брат посчитал преждевременной, опасаясь за его здоровье, отложил крещение до более теплых времен. Остальные приоделись во все белое. Зеваки обступили прорубь. Креститель опустился в нее по лестнице, стоял по грудь в ледяной воде. Замиранием сердца окружающие наблюдали, как в прорубь опустилась Надежда. Без тени волнения, с головой она окунулась в воду, дав обещание служить Богу доброй совестью. Холод, казалось, был невластен над нею.
С тем же спокойствием она пошла переодеться в сухое чистое. Под сопровождение гимнов крестились и другие. Их заботливо укутали тулупами, усадили в розвальни и повезли домой. Впечатление было настолько сильным, что многие, не доверяя собственным глазам, опускались к проруби, пробуя пальцем температуру воды. Подобное казалось немыслимым. Некоторые последовали за шествием и попали таким образом на собрание, устроенное в тот же день и час. Впервые совершили вечерю Господню, и собрание верующих утвердило общину как самостоятельную церковь Иисуса Христа. С ростом духовного пробуждения улучшалась жизнь верующих. Появился хлеб, вдоволь наедались картошкой, а в распутицу Катерина привезла из деревни гостинцев. Внук не отходил от бабушки ни на минуту, пока распрягали лошадь и заводили телегу во двор. Так и крутился рядом. «Ну уж!» — делано сердилась на него Катерина. «Будет тебе!» Но сама нет-нет, да и прижмет к сердцу тоненького, как былиночку, Павлушку. Наконец, управившись, Катерина вошла в дом, по привычке глянула в угол, да так и обмерла застывшим троеперстием. «Батюшки святые! А где же образ? Где лампадка? И что за лоскут?» Павлушка серьезно стал объяснять бабушке. «Мы образа разглядели сзади, там ничего, кроме деревяшки-то и нету. Папаня говорит, что все это идолы, а надо молиться Богу живому. У нас собрание, братья проповедуют Евангелие. А какие песни мы поем, бабушка? У Власовых есть физгармония. У нас уже многие покаялись, и я тоже. И ты, бабушка, должна покаяться». Катерина так и села. Замена привычного образа в сознании Катерины простой надписью выглядела святотатством. И главное, кто ей говорит об этой перемене? Внук, кровинушка, которого она выходила от смерти, с которым в церковь ходила. Мыслимо ли такое? «Нехристи вы, идолы, сопляк ты зеленый, вот тебе!» И она в сердцах отвесила ему оплеуху. Обиженный Павлушка забился в угол, но тут же ему припомнились слова Иисуса из Нагорной проповеди. «Кто ударит тебя по правой щеке, подставь ему левую». Повеселел лицом, обиды как не бывало. Тут и Лушка вошла. «Бабушка, я тебе сейчас новый стишок прочитаю». Павлушка встал рядом с люлькой, в которой возился Илюшка, и громко начал. «Дочь Самарии не знала, что как бедную овцу длань Христа ее искала, чтоб привлечь к отцу». У старой женщины заволокло глаза, она всхлипнула и с чувством раскаяния обняла внучка за плечи. «На, вот тебе гостинчик». Ожидая Петра Никитовича с завода, женщины судачили о том о сём, и от внимания Луши не укрылось смятение матери, время от времени поглядывающей на угол комнаты, завешенный лоскутом. Видно, обида не отпустила ее сердце. С тем настроением и зятя встретила. «Ты хоть помолился перед тем, как Спасителя из избы вынес?» «Ах, Петька, Петька, как был ты непутевым, таким и остался. Теперь вот жену с парнишкой сбил с толку. Что это бормотал мне тут про другую веру, не знаю, верить аль нет». «Ты, мама, не успокойся. Спасителя мы не выносили из избы. Напротив, приняли его в душу. Посуди сама, что за жизнь со Спасителем в углу, да самогоном на столе. Мы же получили от Бога живую веру». Так, раздеваясь, с улыбкой и добрым блеском в глазах, толковал с тещей Петр Никитович. После ужина продолжил беседу. Достал Библию, показал натисненный золотом на обложке крест. «Веруешь ты в то, что перед тобой Божья книга, Святое Писание?» «Знамо верю. А где тут сказано, чтоб не крестились люди?» У Петра Никитовича вся Библия в закладках. В одну сунул палец. «Часть дерева сожигает в огне, варит мясо в пищу, а также греется. А из остатков от того делает Бога, идола своего, поклоняется ему, повергается перед ним и молится ему и говорит: «Спаси меня, ибо ты Бог мой». Исайя, глава 44, стихи 16 и 17. Дальше. «Бог, сотворивший мир и все, что в нем, Он, будучи Господом неба и земли, не в рукотворных храмах живет и не требует служения рук человеческих». Это Деяния, глава 17, стихи 24 и 25. Вот теперь давай и потолкуем. Подивилась Катерина ладности пересказа, изумилась и той доходчивости, с какой Петр Никитович доказывал свою правоту в принятии новой веры. Но по всему было видно, что поверила мало. Не убедила, кажется, и собрание, хотя добросовестно просидела 2 с лишним часа,
слушая братьев, и умилялась согласному пению гимнов. Все же душа ее оставалась непоколебима. С тем и уехала в деревню, забрав с собой Павлушку. Нелегко далась на этот раз разлука с родительским домом. Долго вертелся мальчишка в телеге, то прислушивался к куханью заводского молота, то приглядывался к заречным лугам. Таково уж свойство детского сердца. И к бабушке хочется, и родителей не хочется оставлять. Только вот одних ли родителей? Не собрание ли всплыло в памяти, когда он закрыл глаза под бабушкиной накидкой? Кто прочтет то, что написано в детском сердце? А оно, сердце ребенка, отходчивое. Вот уже мелькнула знакомая околица, вот уже весело заржал рыжий. Рука невольно потянулась к колбу, но опустилась, не завершив знамение. Зато бабушка истово на святыню крестилась, искоса наблюдая за внуком. Эка смутили ребятянка. Всю дорогу Павлушка щедро делился с бабушкой детской сокровищницей. То стишок прочтет, то Евангелие вспомнит, а то и псалом тихонечко затянет. Катерина, зная себе, слушала и подстегивала рыжего, а себе думала: авось одумается, на старую дорожку и свернет. Вот они починки перед глазами, такие родные и приветливые. От улиц и закоулков пахнуло детством. Дом гостеприимно вскрипнул воротами. Не успел Павлушка набегаться с трезором, как подошла Пасха. Под колокольный звон потянулись к церкви прихожане. Почти каждый нес узелок с куличами и яйцами. Засобиралась и Катерина. Заглянула за полог. Павлушка сладко спал, подложив руку под щеку. Какое-то время бабушка колебалась, будить или нет. Вспомнила святые образа в доме Петра Никитовича и в сердцах задернула занавеску. Пущай спит. Праздник катился по селу, вспыхивая песнями и украшаясь разноцветными скатертями, покрывающими и столы, и вывешенные на изгороди у ворот. Мальчишки катали крашенки, взрослые христовствовались. Крепкий и будораженный запах сивухи клубился в мужицких бородах. Ждали батюшку с молебном. От двора ко двору все более тяжелел клир, вышедший из церкви на молебен. Возло ли угощались? Да вряд ли. Батюшка на приходе сидел добрый, с кротким сердцем. Отказывать не умел, да и совестно отказывать гостеприимному хозяину. Руку с чаркой отведешь, дело неслыханное. Может, брезгуешь простотой крестьянского двора? И ко двору Катерины оказался вполне хорошим, переступил порог. Пробормотал слова молитвы, покачал кадилом, окропил углы, все как полагается. Одно пошло в несуразицу. Несколько капель попали на Павлушку, и тот отпрянул в угол. Батюшка приметил, прервал привычный ход молебна, всмотрелся в Павлушку, поманил пальцем. Поди-ка. Павлушка знал, что принято подходить под благословение, целовать руку попу. Тот осенит тебя крестным знамением, сунет под образ. Словом, все как обычно. Почему-то тут заупрямилось сердце мальчишки. Батюшка между тем сунул крест для целования. Поцелуй крест, сыночек, Господь благословит тебя. Нет, батюшка, звонко крикнул Павлик. Это не тот крест, на котором распяли Иисуса Христа. Нельзя его целовать. В избе прямо так и ахнули. Катерина покрылась от смущения пунцовой краской, а батюшку оторопь всю же минуту взяла. Куда и хмель подевался? Вот тебе и раз. Это что у тебя в избе завелось-то, Катерина? Антихрист растет. Ну-ка за уши его, охальника. Батюшка норовел ухватить за ухо, но Павлушка не дался. Отскочил в свой угол, выручила бабушка. Прости меня, батюшка, не доглядела. Так ведь это и сын Петьки гармониста, зятя моего. Какую уж они там с Лушкой Веру поймали, не знаю. А малец, как водится, за родителями следом. Прости ты его. Приговаривая и беспрерывно кланяясь, Катерина и обычай не забыла. Незаметно сунула в руку дьячку извинительные. И назревший было скандал погас, не успев разгореться. Зато стоило последнему псаломщику переступить порог, не удержалась, отпустила подзатыльник. И в кого ты такой? Господи, прости меня. Лютой будет, со двора донеслось батюшкино пророчество. Ох, спаси тебя, Христос, Катеринушка. Кабы не светлое Христово воскресенье, быть бы Павлушке дранному, да не захотела Катерина брать грех на душу, а там и сама успокоилась. С тем и позабылось событие. Лето отгремело грозами, отошло грибными дождями. К сенокосу жильцов прибавилось. Многие вернулись из города, без помощи хозяйству не обойтись. Многолюдие собирала ярмарка. Наехали торговцы, кто с чем. Тут тебе и с иголками, со скотом, и упряжками. Всего вдосталь, с избытком.
Закричали под балаганами кукольники и циркачи, завизжали девки на каруселях. Птицы подлетели пестрые качели. Росными ночами затосковали гармоники. Весь этот деревенский мир прошел перед глазами Павлушки, и питался он им, как прочая ребятня, носился где надо и где не надо. Палил костры в ночном, веял и пробовал первую ковришку. Золотое крестьянское детство, яркий луч воспоминаний. В самые тяжелые минуты освещает оно потом тяжкий мрак невзгод. Жить бы дожить в нем, а нет, всему приходит конец. И вот уж запряжена телега. На этом и закончилась беззаботная жизнь Павла Владыкина. Осенью для Павлушки были куплены новые сапожки, картуз и полосатый пиджак. Пришла пора отправляться в школу. Уровень подготовки проверили привычно. Дали букварь, читай как можешь. Павлушка звонко отчеканил: мама мыла раму, баба мыла Шуру. Он был принят и уже через несколько дней озоровал со всеми мальчишками. Выросший в семье под бабушкиным да материнским крылом, Павлушка и в школе искал внимание и ласку. С чего только дернуло его пойти с матерью в баню, чтобы вызвало в школе шквал обидных кличек со стороны двух девчонок. В следующий раз напросился с отцом. Учился он хорошо, учительница была им довольна. Часто оказывала ему особые знаки внимания, и мальчишка склонялся к мысли, что нашел в ее лице замену бабушки. Разочарование не замедлило посетить его сердце. На вылазке в лес учительница почему-то приголубила другого мальчика, сунув ему вкусную конфетку, а Павлушка так и остался стоять с разинутым ртом, после чего даже в мыслях не изменил бабушке и матери. К лету семью Владыкиных посетило горе. Скончался Илюшка. Смерть ребенка всколыхнула общину. Печаль впервые обрушилась на верующих. Проводить в последний путь невинную душу решили по обычаям братства. Многолюдная процессия растянулась на 2 версты. Впервые шел Павлушка с крышкой гроба на голове. Пение духовных гимнов началось еще в собрании в доме Петра Никитовича. Она продолжалась в пути, изредка прерывалась проповедями. Народу все прибывало. Для поселка это казалось в диковину. Горестное событие сплотило и верующих, и неверующих. Последние же, однако, не оставались в стороне. С обнаженными головами, слушая пение, присоединились к процессии. На кладбище прибыли после полудня. В давние и почти забытые времена православная церковь объявила погост запретным для молокан и представителей другой веры. Им отводился участок в самом углу, у часовни. Здесь и состоялись последние проводы. Сдерживая слезы, братья скорбели о рано ушедшей в другой мир душе. Растроганно звучали псалмы. Павлушка, прощаясь с братом, прочел небольшое стихотворение, где говорилось о том, как ангел унес к Богу юную и безгрешную душу. Похороны не прошли тщетно для собравшихся. Несколько душ покаялись в грехах. Их голоса, просящие Иисуса Христа о примирении, звучали на фоне глухих ударов земляных комьев о крышку гроба. Так одна отходящая душа вызывала к рождению другие души. Случайные люди, примкнувшие к процессии, незаметно покинули кладбище. Тронулись в обратный путь и верующие.
Они уже покидали уголок у часовни, когда были задержаны братом из Малакан. Он недавно обратился к Господу, но вообще не отличался ревностным, трепетным служением церкви. Этот брат обратил внимание скорбящих на аккуратно прибранный холмик. Его украшали вечные цветы, сработанные из фарфора. Было видно, что у могилки недавно побывали. Краска на ленте влажно отсвечивала под солнцем. Блаженны умирающие в Господе, страдальцу за веру Божию Данилу Тимошенко от семьи и друзей. Кто-то шепотом спросил о том, кто же здесь покоится. Возвысив голос, брат поведал историю путника, нашедшего в этих местах вечный покой. Семья Тимошенко перенесла множество испытаний, росли в большой нужде, с трудом поднимали на ноги своих детей. Как ревностный проповедник Евангелия, Даниил был в 1890 году выслан царским правительством с Украины в Польшу. Позже вместе с сыном выпускал в Одессе христианский журнал «Слово истины». Его сын Михаил также подвергался арестам за убеждение по вере, испытал холода Сибири, ссылку в дальние края. Полное испытание его жизнь легла в основу книги «За убеждение». Освобожденный личным распоряжением Ленина, брат устремился к отцу, осевшему в этих краях. На многих станциях его встречали ликующие толпы. К великому горю он уже не застал в живых Данила Тимошенко. В те времена Михаил Тимошенко находился в числе руководящих братьев Баптистской церкви в Москве. В пустынном уголке, отведенном волею православного духовенства под захоронение инакомыслящих, люди затаенным дыханием слушали историю жизни мученика за веру. Теперь вот нашел здесь успокоение и сынишка одного из обращенных братьев. Позже уголок поселкового кладбища стал местом последнего пристанища местных баптистов. В народе говорят: пришла беда, отворяй ворота. Первая беда в буквальном смысле слова открыла ворота из насиженного гнезда семьи Владыкиных. Вдруг взбунтовались против верующих братья Ивановы. Для своего оправдания братья Ивановы сослались на подросшую сестру. Уж на выданье, а женихи стороной обходят дом, где день и ночь распевает псалмы. Пришлось подчиниться. Молодая, только что сформировавшаяся церковь стала испытывать теснение. Пробовали собираться по домам, но разные адреса запутывали даже своих братьев, не говоря о приглашенных на собрание впервые. Принялись искать постоянное пристанище. Петр Никитович попробовал арендовать местную чайную. Большой зал отвечал всем требованиям многолюдного собрания. По условиям аренды некоторые дни были отданы верующим. Пьяницам же не терпелось окунуться в безумие алкоголя. Они стали в такие дни врываться со скандалами в собрание. Хозяину, посчитавшему вероятные барыши, стало очевидно, что торговля спиртным более выгодна. Церкви отказали. Петр Никитович убеждал братьев в необходимости собственного молитвенного дома, призвав молиться за исполнение таких чаяний. Тут неожиданно семья Власовых задумала переехать в Москву. Расставание с Надей стало очередной причиной огорчения Павлушки, знавшего истинные причины такого поступка. Там намечалась неплохая партия для подросшей их дочери. Об этом судачили многие в поселке. В сердцах Павлушка даже не пожелал ей доброго пути. Господь накажет ее за то, что из-за жениха бросает свою общину, безотрадно подумал он. Кстати, позже это предвидение подтвердилось, как в отношении Нади, так и Веры Ивановой. Как бы там ни было, Петр Никитович лишился в лице Власовых мощной поддержки своей цели. Пришлось на время смириться. На втором году обучения посыпались на Павлушку насмешки. Самое удивительное, что бежали как раз те, кто посещал их собрания вместе с родителями. Казалось немыслимым, что дети так рознились от родителей. Однако, судя по всему, наступившее время лишь усугубляло такое противоречие. Больше всех доставалось ему от Смирнова, мальчишки злобного, дрочливого и жестокого. На нем все горело: одежда и обувь. На него не напасешься, жаловался его отец, смастерив ему железные набойки, превратившие обувь мальчугана в подобие чугунного сапога. Этим оружием негодник дрался со сверстниками, доставляя им жесточайшие мучения. Более всего доставалось Павлушке. Невзлюбивший его сорванец колотил ежедневно. Павлушка плакал от боли и в молитвах жаловался Богу. Зимой Смирнова постигла беда.
Как только на улицах и прудах зазвенела сталь коньков и салазок, любой транспорт оказывался во власти мальчишек. Сорванцы цеплялись за грузовые и легковые автомобили, входившие в моду, висели на извозчиках. Самые отчаянные рисковали, хватаясь за последний вагон проходящего поезда. Как-то целая ватага пристроилась к буферу. Смирнову уже не доставалось места. Недолго думая, он на ходу полез на середину вагона. Впереди зачернели выступившие из-под снега ребра шпал. С визгом покатилась вся ватага под откос. Благо за спиной никого не было. А Смирнову не повезло. На шпалах его швырнуло под колеса поезда. Павлушка отчетливо видел, как перевернулся вчерашний обидчик, вскочил сгоряча, прыгая на одной ноге. Похоже, он искал вторую. Как подхватил наконец отрезанную ногу, рухнув без памяти между путей. Сбежался народ. Заголосили бабы, приковылял и стационный сторож, но мальчишки бросились в рассыпную, оставив на снегу истекающего кровью товарища. Случай потряс Павлушку. В оцепенении он несколько минут смотрел на свершившееся, потом кинулся домой. Забившись от страха в угол и не попадая зуб на зуб, здесь же молился: Господи, помоги ему перенести несчастье. Господи, как ему больно, помоги ему. Господи, ну как же он теперь будет жить без ноги-то? Всю зиму посматривали школьники на пустевшее место своего соседа. Смирнов показался на улице лишь весною. В 23-м году люди впервые наелись досыта. Справный урожай получился, лавки ломились от товаров, базары кипели роскошью купеческого изобилия. Павлушка подолгу стоял перед соблазнительными лакомствами, но знал, что они не для него, как в басне: видит око, да зуб не имет. Отец получал 45,5 целковых. С голоду не пропадешь, но на мармеладные затеи не достает. Да и кто их знал, в те годы-то лакомства. Бывало, испечет Луша ватрушку, положит к чаю сидничек с изюмом. Вот и вся радость. Перепадет баранка, так Павлушка не знал, с какой стороны ее надкусить. Картофельные пироги, правда, стали забываться. В печь сажали ржаные, иногда и пшеничные, к празднику и для гостей. Последних особенно привечал Павлушка, не без детской хитрости рассуждая: в дом гость, пироги на стол. С гостем перепадал и кусочек чайной колбасы. В починках ели еще по заведенному дедами обычаю. На стол водружался чугунок со щами, вокруг лежали деревянные ложки. Пока бабушка не помолится, замри, а не то слопочешь ложкой по лбу. По команде бабушки делилось мясо. Тут Павлушку отодвигали в сторону. В первую очередь шли едаки деловые, за ними бабы, ребятишки вконец. Здесь же наоборот самая вкусненькая Луша старалась подсунуть сынишке. Жалела его, да и отец гостинчик прихватывал, идя домой. Петр Никитович частенько прихварывал, сказался плен, скитание, голод. Он ушел с завода, стал сапожничать. Содержание семьи слегка улучшилось. В год, когда умер Ленин, зима выпала суровая. Павлушка катился на одном коньке, торопясь в домашнее тепло, как вдруг двери клуба как опрокинулись, вынесло толпу. Крики, стон: Ленин умер, Ленин помер. Заголосили гудки заводов и фабрик. Черный сатиновый креп перехватил портреты. Всюду о нем.